Dan nu Oost-Oekraïne. Want Oost-Oekraïne komt mogelijk weer helemaal in handen van Kiev. Maar de Krim is een ander verhaal. Na de inlijving in maart heeft Rusland de greep op het Schiereiland flink verstevigd. Het zijn vooral de Krim-Tartaren die het meeste lijden hebben van de Russische annexatie. Duizenden Tartaren zijn al gevlucht. Het derde en laatste deel van de serie Terug naar de Krim door Europa-correspondent Saskia Dekkers. Een reis naar Viktorovka, een onbeduidend dorpje op de Krim. Een Tatarendorp dat de Russische inlijving niet accepteert. De 200.000 Tataren op de Krim vrezen een nieuwe golf van onderdrukking door de Russen. Voor het referendum bezochten we de familie Muskorovic. En nu zijn we bij ze terug. Zoals zoveel Krim-Tataren werden de grootouders in 1944 door Stalin gedeporteerd naar Oezbekistan. Daar leefden ze onder barre omstandigheden in werkkampen. We kijken terug naar grootmoeders herinneringen van maart. Na de deportatie hebben we een kaartje van mama. Больше карточка крымского нету, остальные все среднеазиатские. Первое воспоминание в Узбекистане было очень тяжело, девочки. Pijnlijke herinneringen. 50 jaar lang mocht de familie Oezbekistan niet verlaten. Pas na het uiteenvallen van de Sovjet-Unie keerden ze terug naar de Krim. Al hun bezittingen waren ze kwijt. De familie heeft een nieuw bestaan opgebouwd. In maart vertelden ze ons dat ze een tweede verbanning nooit accepteren. We отсюда никуда не уйдем. Понимаете? Да, вот второго переселения у нас не будет. Мы здесь останемся. Может быть, не дай бог, конечно. Это не дай бог. Это самое страшное предположение. Но нам некуда идти. Это наша земля. De familie heeft de reportage al in maart gezien, maar het terugkijken nu is confronterend. In 4 maanden tijd is hun zwartste scenario werkelijkheid geworden. С Крыма переехала в детстве, и войну, и голод пережила. А уже чуть начали на ноги встать, и построились, и семья вроде хорошо жили. Ну, на родину приехали. Фактически мы не на территории России. Мы как-то... Вот я расцениваю себя, что нас оккупировала какая-то кучка, банда сомалийских пиратов. Которые вот здесь со своими законами, со своими... Сегодня придумали один закон, завтра придумали другой, послезавтра передумали, сделали еще что-то, придумали. Ну вот как бы в таком подвешенном состоянии мы сейчас живем. De familie heeft ontdekt dat ze wordt afgeluisterd. En tegen het jonge echtpaar is een rechtszaak gestart, omdat ze betrokken waren bij een demonstratie. Это идет давление на татар, и они хотят просто запугать, чтобы никто... Не рыпался, никто голову не поднимал. И в шоке. Мы начинаем ненавидеть все русское. Вот это самое страшное сейчас происходит. En er is nog een tegenslag. De nieuwe supermarkt die ze bouwden had al open moeten zijn. Maar de Russische regels zijn anders dan die van Oekraïne. En de winkel mag niet van start. Toch zijn ze Poetin ook dankbaar. De Tataren zijn zich dankzij hem meer van hun eigen identiteit bewust. Вот это, что касается Тамга, это не только у моих детей, это у всех детей крымских татар сейчас вот такая. Я же, может, повторюсь, я говорю, что Путин много сделал. Он объединил, еще патриотичнее сделал крымских татар. Я ношу этот футболку, потому что я крымский татарин коренной. И... Я не боюсь этого Путина. Я наоборот горжусь, что я татарин. Татаren laten zich niet meer onderdrukken. We kunnen bij toeval een kort vlaggenprotest filmen. Een demonstratie die eigenlijk verboden is. De situatie van de Tataren is verslechterd. Ze worden gedwongen een Russisch paspoort te accepteren. En hun leider mag de Krim niet meer op. Op het hoofdkantoor ontvangen ze dagelijks voorbeelden van intimidatie. Situatie
напряженность статуса и религиозной принадлежности. Буквально вчера был вопиющий случай, когда в Симферопольском районе в одной из медресе ворвались вооруженные люди, не представившись, кто они, и несколько часов держали детей, учеников в неведении под дулами автоматов. И это, конечно, вызвало большой резонанс. Duizenden Krim-Tataren zijn de afgelopen maanden gevlucht naar andere delen van Oekraïne. Bijvoorbeeld naar de pro-westerse stad Lviv. Elvira Drozdova en haar man stonden op de Krim bekend als pro-Oekraïne-activisten. Ze werden bedreigd en besloten te vertrekken. По перше, на вулиці, коли ти йдеш, ти бачиш цих озброєних людей, розумієте, з автоматами. Вони стоять. І ти знаєш, що це не військові твоєї країни, не твої захисники, а вони як вороги, розумієте? Тобто невідомо, хто це, як, і всі ходять і кажуть, що ми повернемось до Росії. Ну такі, знаєте, слова йдуть. І в цих діях от знову та ненависть до татар сплила, розумієте, до україномовних кримчан, українців, так, корінних там українців, тобто ось. Сонечко моє. Бо ці люди, коли хто жив поруч з нами, це нібито колишні наші друзі. Вони нам, напевно, моєму чоловікові таке казали: якщо ти не зміниш свої політичні погляди, ти залишишся хохлом, ми тобі руки не подаємо, і потім як тут будеш жити? Ми тобі життя не дамо, не тобі, не твоїй сім'ї. Тобто це казали оці, ну, друзі, нібито знайомі. De eerste golf vluchtelingen waren vooral moeders en kinderen. Voor iedereen is onderdak gevonden in Lviv. Maar de hulpverleners verwachten nog meer Krim-Tataren. Ви знаєте, кримські татари знову відчувають, що в них вкрадають батьківщину, вкрадають їхню ідентичність. Це не тільки означає те, що в них забирають землю, в них забирають їхню ідентичність. І тому для кримських татар вкрай важливо зараз зберегти свою культуру та мову в окупації, як на території Криму, так і за межами Криму. Elvira hoopt dat haar kleinkinderen ooit terug kunnen naar de Krim. Ze is kwaad op de Russen. То вони самі це роблять і робили, знаєте, щоб ми їх ненавидили. Ось, тому я теж відчуваю, звісно, злість на них. Я теж відчуваю якусь ненависть, чому по моїй рідній землі там ходять якісь люди. І ви питалися за вопрос, коли ми повернемось. Так, ми повернемось, але всі мої знайомі і рідні, хто навіть і живе в Криму, хто переїхав, вони кажуть, що так, якщо Крим повернеться до України, або ну там буде щось, що Росія відійде, але ці люди, ці кримчани проросійські, вони ж там залишаться. Розумієте, і це от є така проблема. Terug naar de Krim, naar het dorp Viktorovka. De familie Muskorovic blijft er wonen, ook al is het leven zwaar. Знайомих наших, які все время ми думали, що ми хороші знайомі, а зараз вже мнение у них міняється за це. Вам спасибо, скажіть, що вас ще здесь держать, не депортировали. Надеюсь, что будем жить нормально. Не знаю. Одна надежда, ну не знаю, оправдается эта надежда или нет. Но войны я не хочу. Ja, terug naar de Krim, een serie van Europa-correspondent Saskia Dekkers. Alle drie de afleveringen zijn terug te zien op onze site nieuwsuur.nl.